мы особенный народ. И народ ответственный – это народ действенный. И народ любящий – это тоже народ действия. Любовь – это действие. Ответственность – это действие. И я уже сколько пытался нас все учить именно действию. Сколько проповедей, сколько книг написано, чтобы научить нас быть действенным народом. И, но, конечно, действие должно быть координировано. Поэтому очень хорошо, что создается комитет сейчас. Но интересно просто, что у Бога на сердце, когда Он дал этот сон пастору Саше. У Бога же что-то было на сердце. Значит, Он хочет, чтобы это пережили семьи, и чтобы мы начали какую-то роль играть. Пример Светланы, который выступила перед нами сейчас, тоже показывает нам еще один урок о том, что мы можем больше, чем мы думаем. Зачастую мы смотрим на себя и думаем, кто я? Я никто. Я ничего не смогу делать. Мой голос ничего не сможет делать. Если голос Светы, 20-летняя девушка, которая просто решила на себя брать ответственность и действовать, если ее голос что-то мог сделать, то тем более любой голос может что-то сделать. Любой голос может быть услышан. Поэтому я думаю, какой-то урок 100% Бог пытается нас учить. Бог хочет преподнести нам какой-то урок. Ну что, чтобы не закончить на таком ноте мажорном, да? Давайте хочу поблагодарить людей, которые служили на годовщине. Если вы служили на годовщине, встаньте, пожалуйста, на ноги. Хочу поблагодарить всех вас. Давайте отдадим аплодисменты им. Спасибо всем вам. Спасибо. Обнимаю всех. Люблю и благодарю. Мы еще не будем... Это еще не такой праздник. У нас еще не такой праздник ждет. Мы еще будем торжествовать и праздновать, друзья. Это всего лишь начало. И у нас скоро будет наше здание, друзья. И чтобы дьявол не делал... Чтобы дьявол не делал, он это не сможет остановить. Следующее воскресенье у нас Пасха, да, вы в курсе? Но пасхальное служение будет здесь 12:00. Мне так здесь написали в 12:00. Одно служение. Я не знаю, если объявили об этом с утра или нет. На утреннем служении. 12:00 будет служение следующее воскресенье. Пасхальное служение. Хорошо. Исайя 6 глава 8 стих говорит нам. А то Библия говорит, кого мне послать. Да, вы помните это место Писания? Кто пойдет за нас, кого мне послать. Давайте я прочту это. Исайя 6, 8. И услышал я голос Господа, говорящего, кого мне послать, и кто пойдет для нас. И я сказал, вот я, пошли меня. Я думаю, что вызов, который мы получили сегодня, как раз об этом. Что Бог говорит, кого мне послать. Бог ищет человека. Почему бы мы не сделаем, как Исайя? И как пастор Сандей всегда делает. Что вот я. Чтобы мы были передовыми людьми. Люди, которые стоят на первом месте и говорят, вот я, пошли меня, Господь. Вот. И хотелось бы, чтобы в этой церкви были именно такие люди, которые могут поднимать руку, бросаться в бой, быть первыми, брать ответственность на себя. Потому что один меняет историю. От одного человека как раз и зависит ход всей истории. От одного человека зависит вся жизнь человеческая на земле. От меня и от вас.
Что мы делаем или отказываемся делать, зависит то, что происходит в этом мире. Когда мы принимаем решение брать ответственность, мы меняем мир к лучшему. Но когда мы принимаем решение быть нейтральным, подождать, увидим, или быть безответственным, не брать ответственность, тогда хаос торжествует. Хаос и беспредельщики прогрессируют только благодаря тем праведным людям, которые молчат. Когда праведники молчат, все то, что надо, чтобы зло торжествовало, это единственное, надо, чтобы праведники молчали. Когда мы молчим, когда мы не действуем, конечно, беззаконие торжествует. Вот. Кого мне послать? Бог не нуждается в 10 человек, Бог не нуждается в 100, 1000, миллион. Бог нуждается в одном, каждый, один, который может отзываться, в одном человеке. То есть, проблема, которую нам с вами нужно решить для себя, это то, что нам нужно снять с себя эту маску, снять с себя эту плащ о том, что я никто, и что я один не могу ничего менять. Это ложь дьявола. Это ад навязывает это на нас, что один я ничего не смогу делать. Я же один. Посмотрите на свою церковь, на вашу церковь, посмотрите на своего пастора. Один человек решил приехать сюда, начинать что-то делать. И теперь вся Украина сейчас проблемы. Потому что не знаю, куда его деть, что с ним делать. Поэтому уже придумывают и пришьют, что хотят. Но то есть, это потому что один вышел из толпы и взял ответственность. Один меняет историю. Именно один человек нужен. Один, который может принять решение. Один, который может взять на себе ответственность. Один. Есть сила одного. Есть сила в одном. Есть понятие власть и мощь одного человека, который стоит и который принимает решение, который берет ответственность. Поэтому я хочу, чтобы мы поняли, что Бог сейчас дает нам понять, что эта ситуация для нас даже больше нужна, чем пастора. Бог кого-то хочет запустить через эту ситуацию. Чья-то судьба Бог хочет, наверное, хочет открыть. Бог хочет прославить нашу церковь больше, чем она прославила сейчас. Если церковь займет позицию, если члены церкви начнут действовать, как мы можем действовать, тогда все начнут говорить о нас. Если мы пойдем во все средства массовой информации, газеты, телевидение, если каждый начнет действовать и выступать, как он знает, один может все менять. Сила одного, власть одного. От одного человека зависит история. Представьте себе, нужно было спасти мир. Иисус, Бог мог бы послать легион ангелов сюда в землю, чтобы спасти землю. Нет? На небе, в откровении, Бог нам, мы видим там историю, когда Господь спрашивает, кто пойдет. И ангелы, и все отказывались идти. Иисус вышел с неба, славы, и Он пришел в землю. Включите свет в зале, пожалуйста, если возможно, а то я не вижу людей уже. То есть Иисус взял ответственность. Иисус взял ответственность за нас. И благодаря жертве одного человека земля и мир спасен. Иисус, один человек, спас землю, потому что он был готов взять на себя ответственность. Один человек меняет историю, друзья. Один может все менять. Один, каждый в отдельности, каждый. Один становится много. Один плюс один, плюс один, плюс один, плюс один становится массово. И влияние и действие одного в отдельности, действие каждого, оно создает шум, как войска небесного. Но Бог не может ничего делать на земле без человека. Бог нуждается в наши действия. Я тоже спрашивал, я думал, Господь, чего Бог может? Бог же видит эту неправду. Бог же видит это все несправедливость, ложь. Чего Бог молчит. Но Бог сам говорит, что я нуждаюсь. Кто пойдет за нас? Кто пойдет за меня? Бог беспомощный там, где люди пассивны. Бог беспомощный там, где люди неответственны. Бог не может действовать, пока люди не готовы действовать. Он говорит, что я благословлю дела рук ваших.
Ljudi должны что-то делать, чтобы Бог благословил их. Их дела рук их. Если ты ничего не делаешь, ничего Богу благословит. Слава Богу за те, которые молятся тоже. Это одно действие. Кому-то надо писать письмо, еще это еще одно действие. Кому-то надо идти писать в газете, еще это одно действие. Кому-то надо идти на телевидение, это еще одно действие. Каждый делает что-то свое и дает, получается какой-то результат. Есть сила в одном человеке, в одном решении, в одном голосе. Один. Это самое сильное, что есть в этом мире, из цифры. Потому что если не будет одного, не будет миллиона. Если не будет одного, не будет миллиарда. Если не будет одного, не будет два. Один. Все начинается с одного. Мы не можем недооценивать силу одного, друзья. Один. С одного все и начинается. Именно одного Бог и ищет. Одного один и нужен, один и требуется, чтобы что-то менять в этом мире. Один. Есть сила одного. Есть ценность в одном. Есть логика, которая одна дает. Но с одного становится больше. Один никогда не остается одного. Один умножается. Один размножается. Один становится много. Это сила одного. И знаете, я сегодня, не сегодня, на дне изучал этот вопрос одного. Что один человек может делать? И я искал литературу и столкнулся с такой статистикой, которую я думаю, что вам надо себе записать. Сила одного. Один меняет историю. Один может изменить все к лучшему. Есть сила в одном. Есть сила одного. Есть сила одного. И что я нашел? Статистика. Я просто искал, где мне найти подтверждение в истории, что один что-то решал что-то. Может быть, вы помните ситуацию или историю, когда один голос или один человек что-то менял. По всей Библии это видно. Но еще и в жизни надо тоже думать, подумать. Действительно, может ли один что-то делать? Да, Моисей один стал за Израиль, вывели. Иосиф один стал и остановил голод на земле. И одна Есфир стала и предотвратила вот истребление целого народа. Один, сила одного. Везде один. Так что не думайте, что но я один маленький. Слушайте, это повторение проблемы и мышления Гидеона. И Бог разрушил это, что это не аргумент. Что я последний в своем ряду, я самый маленький, я самый незначительный. Это не аргумент. Один, который принимает решение, становится большинством. Один, который встает, становится единственным, кто встает. Один, который говорит, что он начинает вести все остальные, которые молчали. То есть один, от одного все зависит. Поэтому Бог говорит, что не думай, и не говори, что ты маленький, низкий рост или из малого какого-то племени. Самое главное, возьми ответственность. Один, который принимает решение действовать, лучше миллиарды, которые молчат. Еще я обнаружил, в моих поисках, что сила одного больше всего видно, вы знаете где? Во время выборов. Именно в выборах. И статистики, которые я нашел, показывают такие вещи. Что в 1645 году один голос дал правителю Англии, Оливер Кромвелл, один голос. То есть там решали все. И один голос дал ему возможность стать вождем Великобритании. И таким образом Кромвелл спас Великобританию от тех наводнений войн, которые были в его истории, и стал национальным героем. Потому что он один голос за него голосовал. И он мог стать руководителем. Очень много таких примеров я нашел.
самое страшное, это в 1923 году, 1923 году одним одним голосом Гитлер победил в руководстве, чтобы стать лидером национальной партии, гитлеровской партии, которая нацистской партии, которая, вы знаете, потом чем это закончилось, да? Один голос. Может быть, кто-то, если бы этот человек тогда не был одного этого голоса, мир бы не знал Гитлера. Но цена одного голоса, одного человека привело мир потерю. Сколько человек? Нет, это только здесь 20 миллионов. 50 миллионов. 50 миллионов душ положили свою жизнь, потому что из-за одного голоса. Мы думаем, что случится, если что-то случится с пастором Сандей, что будет. Да, пастор Сандей может быть один человек. Если мы позволим что-то случится с ним, возможно, цена за это потом будет миллионы людей, которые никогда не спасутся, или никогда не... Или, страшно, можно подумать, страшные последствия, которые может быть. Из-за того, что один какой-то человек не понял свой голос, не заступился и не сделал то, что он должен быть сделать. Вот это самое страшное. Гитлер победил только одним голосом. Удивительно, да? В 1876 году Rutherford Hayes, это президент Америки Hayes, стал президентом Америки одним голосом выше, чем его соперники. Одним голосом Hayes стал президентом в 1876 году Америки. Перевесив в одном голосе победил. Кто помнит о революции, французской революции? Так? До этой революции французы была монархическая держава, да? Монархия во Франции была. Голос, который тогда было, голосование, которое тогда было, да? Именно за счет, благодаря одному голосу, было принято решение перейти от монархического правления президентское правление в республику. То есть Франция стала республикой благодаря одному голосу. Республикой. А вы знаете, что потом пошло после этой революции, и потом дальше пошло весь мир. Мир стал другим благодаря одному голосу. Никогда не недооценивайте ваш голос, ваша позиция. Никогда не недооценивайте вашу ответственность. Никогда не недооценивайте силу одного. Себя. Вы знаете, когда эти все в интернете, везде были написаны всякие гадости о нас, это благодаря активной позиции, такие как Юли и других людей, которые писали в интернет, постоянно отписывали все, отписывали. Поэтому эти все епископы и все эти христианские CNN и так далее замолчали, потому что они проиграли, потому что было слишком много негативных отклики на их сторону. Каждый голос значим. Каждый голос плюс еще один голос плюс. Не надо ждать, пока другой голос скажет, или не надо ждать, пока все соберут голос. Один, представьте себе. Франция стала республикой благодаря одному голосу. Это целая держава. Это не только целая держава Франции. Это целая история человечества. Это повлияло на всю историю человечества. Потому что человек один не воздержался. Знаете, есть некоторые люди, которые любят воздержаться. Я воздержался. Или мой хата с краю. Эти люди никогда не могут менять историю. Люди, которые меняют историю, это люди, которые встают и идут и берут ответственность на себя. В 1868 году в Америке был такой президент Эндрю Джексон.
Andrew Jackson. Вот Andrew Jackson, его хотели устроить impeachment, его хотели снять с президентства. И только одним голосом он победил, но его решили оставить. Один голос был больше. Благодаря одному голосу он не был impeachment ему. И он не был снят с президентства Америки. Один голос важен. Один человек важен. Поэтому Бог не ищет. Где все, кто пойдут за нас? Он говорит, нет, то один. То пойдет за нас. Вы помните Иезекииль, да? Иезекииль 22:30. Он говорит, я ищу человека, одного. Не надо миллионы. Один, кто станет проломе за нас. Один. Бог ищет одного. До сих пор Бог ищет одного. Бог не ищет толпу. Один может все менять. Кто знает из вас самый большой штат в Америке? По населению, не по населению, по географии, по размеру. Кто знает? Техас, правильно, Техас. Какой масштаб Техаса, знаете? Насколько оно больше по населению, по размеру, чем Украина? По-моему, либо раз 5, или раз 10. Это, по-моему, раз 10. Но Техас больше, чем Украина. Это можно сказать, если взять только Западную Европу, Техас намного больше, чем вся Европа, все вместе. Западная. И вы знаете, чем они это победили? Одним голосом. Техас перешел в Америку, в состав Америки. Одним голосом. Техас присоединился к Соединенным Штатам Америки. Один голос в 1845 году. В 1845 году. Одним голосом. Один может много чего делать. Один может изменить мир. Один человек может написать новую историю. Один, который берет ответственность. Один, который стоит. Один, который поднимает голос. Один, который не спрашивается, не скрывается. Один, который говорит правду. Один, который поднимает знамя, меняет мир. И благодаря вот таким людям мир становится лучше. Но благодаря тоже одного, который ничего не делает, мир становится разрушение приходит в мир. Может быть, еще вам дать, еще одну статистику вам дать, нет? В 1776 решался вопрос в Америке о национальном языке. Кто знает, на каком языке говорят в Америке? Какой язык? Не слышу. Английский. Вы знаете историю, почему взяли английский язык? Как тот язык, который сейчас используют. И благодаря этому решению, сейчас английский самый популярный, самый распространенный язык в этом мире. Но Америка бы имела бы другой национальный язык, не английский. Должен быть немецкий язык. И одним голосом, один голос, английский, проголосовали за английский, одним голосом Америка стала разговаривать по-английски. И английский стал национальным официальным языком Америки. А кто из вас слышал когда-то про Нью-Йорк? Нью-Йорк. Кто слышал за Нью-Йорк? Что такое Нью-Йорк? Кто скажет? Не слышу. Да, это коммерческая столица США. Это коммерческая столица США. Это столица мира, можно сказать. Вообще-то о Нью-Йорке говорит как о столице мира. И вы знаете, почему Нью-Йорк? Откуда это слово Нью-Йорк? Откуда это слово Нью-Йорк? Это город Йорк в Англии находится. И Нью-Йорк обозначает Новый Йорк. Или Новый, допустим, Амстердам. Как? Это то же самое, что Киев, да? Это не в Новый город. Это то же самое, что Киев есть старый. Киев, да, здесь в Украине.
Este ukraince сейчас переехали, допустим, в Австралию, и украинцы жили там в одном месте, или в Канаде, или где-то, и они же киевляне, и назвали бы город Новый Киев. Вы поняли, как мы говорим? Дублируя исторической родины. Но в Нью-Йорке тогда был спор, потому что не только англичане из Йорка там жили, были другие населения, люди, которые жили, и был спор между громадными этническими группами, которые тогда жили в Нью-Йорке. И был голосование, референдум, и одним голосом вот был выигран вот этот спор. Как будет называться самый прогрессивный, самый громадный и самый, столица мира, как будет называться. И вы знаете, одним голосом был выигран эта битва, что она будет называться Нью-Йорком, а не Нью-Амстердам. Это было New, обозначает слово новое. Вот, был спор такой, Новый Амстердам называть или Новый Нью-Йорк, Новый Йорк называть. И одним голосом, мы бы знали бы этот город сейчас как Новый Амстердам. Вы знаете, что есть Амстердам в Европе здесь, в Голландии. И был бы там Новый Амстердам до сих пор. А мы его теперь знаем как Новый Йорк. Что это значит? Вся история, можно считать, можно много чего найти. Это только то, что я мог найти. Но можно много чего прочитать. Даже в нашей стране, когда один голос все решает. Один голос меняет мир. Полярность мира меняется из-за одного человека. Ленин, он, его личность изменила, принесла зло, империю зла. И сколько потом сплотили цены, сколько потом люди уничтожались, погибли, потому что одного человека никто не мог остановить. Зло восторжествовало, церкви разрушались и так далее. Один человек делает зло сейчас, возбудили и закрутилась машина. И мы думаем, ничего не будет, нас больше, нас много, нас больше. Один может принести либо зло, либо добро. Один человек. Но точно так же, как один человек Гитлер встал, нужно тоже, чтобы один человек тоже противостал. Чтобы один человек стал. Сначала восстал Черчилль, а потом Гитлер, до того, как сюда пришли, до Сталина, это Америка, а потом американцы, а потом соединились. Один по одному, каждый должен стать, каждый должен высказать свое. Один меняет все.